Всем привет еще раз. И нам Лина сказала, что были какие-то стуки в спальне. Сейчас проверим, вдруг это видео было. Сейчас проверим. Сейчас. Нет никаких стуков. Видео никаких стуков не было в окно. Конечно, ты тогда вышел из камеры, и сейчас кто-то ходил, вот так один шаг был вроде. Все было так. Я выходила на улицу, и родители сказали, что они ничего не слышали. Они сказали, что они ничего не слышали. Лин. Не нужно очки. Что на кухне брухнуло. Богдаш у нас заснул. Ладуся пытается заснуть. Снимать меня. Я шорты снимала, потому что я дома в одних трусиках хожу. Я в шортах не привыкла. Ой, извините, я не удержалась, уронила нечаянно. Нам очень страшно. Напишите нам в комментариях. Вы это все слышали. Включили. Мы с ней решили позвонить маме. Я сейчас кину бесплатку. Мой телефончик. Сейчас. Бесплатку маме скинули, сейчас проверим. Я очень боюсь. Это мы ничего не придумали. Это все пора правде. Да, мы челлендж начали снимать, и там... Вы это все видели. Да, и оно что-то там грюхнуло, Кира услышала. Тихо. Даже без звука слышим. Мама звонит. Поставь на паузу. Алло, мамочка. Это, я хотела сказать тебе кое-что. Мы сидели, смотри, Бодя уже заснул. Лада пытается заснуть. И нам какие-то стуки в окне были. В спальне. В окно. Нам что-то под окном еще ходило. Соседи все сидят. Да, и еще что-то у нас вроде или на кухне, но на кухне мы сидели, там ничего не было. Вроде, значит, на улице возле окна что-то грохнуло. Мы дома, мы боимся. Ну да, какие... Мама сейчас подъедет и все посмотрит. Разговоры. Да. Я очень боюсь. Мама сказала, что сейчас приедет и все разберется. Укрывайся. Я поставила на паузу, не показав Кирин разговор, но телефон что-то у меня тупит. Наверное, сейчас на паузу. Нет. Сейчас уже ставь. Поддержите, пожалуйста, нас лайком и напишите, пожалуйста, в комментариях. Я очень боюсь. Ставьте плюсики, если вам жалко нас и страшно вам. А если минусы, то вам пофигу, что у нас происходит. И вам... Вот мы сейчас прямо выложим. Подписывайтесь на канал. Я сразу сниму. Пока. Но мы сейчас будем еще снимать, и мы сейчас выложим и будем снимать. Мы на паузу поставим. Ребят, если это кто-то из наших подписчиков и решили над нами пошутить, пожалуйста, мы очень боимся, не надо. Кира, ну кто это может быть? Вот посмотреть, когда мы сделали канал, когда у нас не было канала, все было очень хорошо. Когда мы создали канал, все. Может, надо удалить канал? Я так не считаю. Это, Зрителям, наверное, нравится наше видео. Правда, некоторые отписались. Потому что мы давно не снимали, вот мы начали снимать. Мы, наверное, удалим канал, я не знаю. Если дальше все будет нормально, мы не удалим. Если плохо, мы удалим. Извините нас, конечно. Что это наше последнее видео, может быть, будет. Извините нас, пожалуйста. Хотя мы очень хотим снимать для вас видео. Нам очень нравится. Монтируем нормально, думаю. Это очень классно, правда, телефон иногда тупит. Да, и плохая камера, конечно. Но мы стараемся копить на камеру, да? Еще это Ангелина со своей камерой. О, глянь, какая у меня лучшая камера. Да.